Я людей про украинскую мову в Одессе. Mm -hmm. Что должны все брати и переходить? Это как провокация. Особенно люди, когда агрессивны. а Вы там по-русски говорите, тра -та, а я одной девушке сказал. Понимаете, в Москве Путин и ФСБ вот так вот в ладошки хлопы. Вы же берете, стравливаете людей сами же между собой. Потому что одесситы сами этому возмущаются. Я уже один раз сказал, говорю, так я по-украински, только по с украинцами говорю. Откуда я знаю, украинцы вы или нет. Раз вы так себя ведете, может вы не украинцы. Может вы диверсанты какие-то. Ну вот и все. Я говорю, на Одесской у нас свои обороты речи. Во-первых, россияне часто приезжали сюда, они нас не понимают, некоторые обороты речи. И я как-то разговаривал на эту тему с одним бойцом, ему уже так лет, как мне, под 50. Он с женой шел, он с Харьковым. Говорит, военные против военных, это постепенный переход должен быть. Как люди нормально реагируют? Это один на тысячу. Идут с Западной Украины, сколько я общался. Я сразу по акценту слышу, где Галичина. С ним говорят по-украински, он по-украински может говорить. Его сын родился один в Ивано-Франковске, так он сейчас по-русски говорит. А другой сын в Одессе, он по-украински полностью говорит. Это постепенный процесс, мы говорим, со мной кто-то по-украински, я по-русски, плюс я начинаю переходить на украинский там, вот.